Всем привет, вы на канале Музыкальный путешественник. Сегодня я вам покажу, как сделать китайскую технологию розжига в честь 9 мая. Я вам покажу, как приготовить вкусный шашлык и как разжечь мангал по-китайскому. Погнали! Для этого нам пригодится бумага обычная, такие вот куски древесины, ну, небольшие палочки, и все. Давайте я начну делать и буду вам показывать поэтапно. Первое, что нам нужно сделать, это взять лист и скомячить его. И таких вот комков сделать штук 6. Погнали. Как говорит китайская мудрость, бог огня лучше всех. Вот, я сделал 6 комков из бумаги, и сейчас мы должны их разложить вот так. Разложили. Следующий этап сейчас вы увидите. Дальше мы снимаем с березовых отрубков кору и должны разложить как слоеное тесто по бумажным кускам. Погнали. В моем случае одного куска березы вот так вот положить хватило. Следующий этап мы должны взять 2 куска отрубков и положить вот таким образом. Вот так вот. Увидимся на следующем этапе. Дальше мы берем вот столько вот веток сухих, горсть, и вот так вот ложим на нашу китайскую мудрость. И следующий этап. Мы должны взять маленький брусочек, можно 1, можно 2. Положить на все это, ну как поместится, вот таким образом. И далее у нас остались всякие, еще немного дров, бумаги. Ну, это не обязательно. Теперь главное еще это правильно поджечь. Мы достаем спички и поджигаем. Самое важное поджечь правильно, то есть с самого низа. Поджигать, например, ветки, дрова. Поджигать именно бумажные кусочки. Сейчас вы увидите, как они подожгутся. Сейчас я правильно подожгу китайскую мудрость. Загорается спичка, и мы поджигаем именно бумажные кусочки. Сейчас они разгорятся, и пойдет наша технология. Разгорается китайский костер. Очень легким образом, так как смятые бумаги дают много воздуха, что дает розжиг для березовой коры, которая горит очень хорошо. Они поджигают бруски, которые будут очень долго гореть, и ветки помогут не затушить костру. Поэтому разжигайте таким способом, он очень легкий и хорошо жгется. Встретимся на шашлыках. Временем у нас вот так вот уже горит костер китайской технологии. Я еще наложил сверху бревна, палки, и это дает хороший разгар. Увидимся, когда уже будем засыпать угли. Также я забыл сказать, что по китайской технологии мы должны взять одуванчики, когда костер уже довольно хорошо разгорелся, и одуванчики не будут ему мешать гореть. Мы должны их взять и аккуратненько посыпать. Это придаст хороший аромат нашему блюду. Мы посыпали, они расплавятся и дадут хороший аромат. Увидимся позже. Не забываем, что костер нужно размахивать, так как чтобы он лучше горел, и если он плохо горит. И он 100 раз лучше горит.
Сейчас мы будем засыпать угли, так как костер довольно прогорел. Все. Наконец-то будем засыпать угли. Погнали. Сыпал угли. Пока что с костром вот такое, но это так и должно быть. Сейчас мы перемешаем, и все будет хорошо. Вот, до такого момента у нас прогорели угли. Жар идет, можно жарить. И вот на тех углях, которые мы прожгли, жарится колбаса. Увидимся, когда они приготовятся. И вот пожарились колбаски на нашей китайской мудрости. Продегустируем. На вкус очень вкусно, поэтому готовьте по китайской мудрости. Всем пока, с вами был канал Музыкальный путешественник.